Переоделся я в зимнюю курточку уже, хотя малость потеплело. И иду на пляж Фламинго посмотреть на красивые брызги. Уже волей-неволей идешь и задумываешься, не выбежит ли на тебя какой-нибудь питбуль, блин, с этих краев. Малость того, боязно. Сам пляж Фламинго вам хорошо известен, точнее его остатки. Куда-то делись волны, но мы подождем, пока они идут, посмотрим тут, что тут, как тут. Глобальных изменений в лучшую сторону нет, и насколько я знаю, в этом году они не предвидятся вообще. Обратите внимание, вон там здоровенные бетонные блоки, они в подвешенном состоянии практически. Вообще-то я пришел смотреть сюда брызги. Но как только я прихожу, они все время исчезают. Брызги, большие волны. Сейчас вот вроде бы. Вот уже интереснее. Уже совсем другое дело. Сейчас пойдем посмотрим, что с той стороны творится. Там подмывает, не подмывает. Здесь такое впечатление, что все кто-то убрал, даже тазик стоит, может быть, мыли с тряпкой. На самом деле думаю, что это все-таки море немножечко тут похозяйничало. Идем смотреть, мне все интересно, когда же рухнет вот это строение. Судя по всему, все к этому и идет. Ну что ж, скажу я вам, что здесь уже кто-то лазил, что-то добывал, наверное, я не знаю. Видите, сняли обшивку. Даже сейчас работает экскаватор. Да, тут не очень чисто, зря сюда лезу. Вы видите, фары у него горят. Ну а море постепенно подмывает вот эту вот часть. Мне интересно, как там домик, там еще стоит, нет? Не видно отсюда, к сожалению. Пока это редиска все сломала. Смотрите, прям туда аж. Там и баллоны какие-то, и мебель. Что-то там, что там только нету, и столы, и стулья. Ну, понятно, было какое-то заведение ранее. Потихонечку гниет и проваливается. Это уже только осталось, что небольшая надпись, вон такая: кафе мельнь, видимо, мельница. Зависает, скоро рухнет. Вот такие дела, друзья мои. А море знает свою работу. Всем пока. Такая ситуация на пляже Фламинго. Сейчас поеду еще куда-нибудь схожу. Уже завершил ролик, но знаете, прям вот такая полоска отламывающаяся. Видно, как потихонечку кафе это уходит в море. Я не удивлюсь, если в этом году мы его уже потеряем. Я полностью мокрый, полностью побежал переодеваться. Всем пока. Никак не ожидал, что напьюсь морской воды.